Всем привет! Вы сегодня приехали на природу! Да, всем привет, ребята! И сегодня я снимаю влог. Мы приехали на природу с Яриком. И не только с Яриком, со всеми нашими одноклассниками. Сегодня мы сможем снять видео на природе, наконец-то чистой. Ну, не чистой. Ну. Привет скажи. Привет, Вика. Ты что тут? Привет. Я тебе покажу, сколько жратвы у нас. Вот наше одеяло, и я уже тут уселась. Аня, скажи привет на канал. Привет. Ярик тут садится с нами. И мы сейчас начинаем наш пикник. Мы еще не разложились. Мы еще не разложились. Сейчас будем играть в мячики, в бомбинтончик. Мам, скажи привет. Вот сюда на полянку. Ты на танцполе врывалась телом, манила меня. Я поглощаю текилу, сегодня я тамада. Горели наши бокалы, мы снова на кураже. Но все же мне тебя мало, бэби, балла, алкоголь, пати, бомба. Твой, пожелай милее строй, пошучу порой я свой на этом празднике души. А ну-ка, наливай бортовой. Телами танцпол, кейшей, ты между нами будто искрита. Мы на баре с пацанами, кому-либо наливаем, налетай, пока горит, кому не лень. Я не искала годы, минуты, чтобы побыть как раньше вдвоем. Перебила гору нашей посуды, на свадьбу дарили ее. На первом свидании говорила о балете в газели, как устроен мотор. Сказал, что слов не бросает на ветер, покорил сердце мое. Это не шутки, мы встретились в маршрутке под номером 1. Едем и молчим, он говорит доброе утро, а я не слышу будто. Он сжал мне руку сильно, а дальше, как бывает в лучших фильмах. И вот, короче, я сняла, как мы отдыхаем. Я, наверное, тоже присоединюсь к ним позже. А сейчас, смотрите, вода и дерево. Сейчас я вам покажу воду. Приятного аппетита! А что вы делаете? Вот вода. Вперед, просто-напросто идите. Ребят, мы сейчас кушаем. В следующий раз уже пойду. Я вот видела, которая такая ситуация. Я говорю, что она нарушила, там классно, снег. Небо им Париж, или там есть серьезно? Они почекают. Когда им было все равно. Я на сфоткался, улыбнулась.
Улыбочку. Я уже съела. Я съела, я ем теперь бутерброд. Я уже. А идите вот сюда. Вот сюда. Все, пойди вот сюда. Ксюша, привет скажи. Привет. Приятного аппетита.